Как вы знаете, у акриловых ванн есть вот такой вот кантик небольшой. И, грубо говоря, если мы вот сюда воды нальем, то вот в этом месте влага немножко будет стоять. Если ванной пользоваться каждый день, и каждый день эта вода будет стоять, то сами знаете, что будет, да? Когда ванна установлена в 3 стенки, но, повторюсь, здесь не было такой возможности, и в проекте, в принципе, не предусмотрел, такого не будет. Поэтому смотрите на свои проекты внимательнее, когда это все проектируете.